Слава нации! Смерть ворова! Украина! Она душе! Украина! Единая страна! потери противника, И то есть сепаратисты ДНР, ЛНР, россиян в 5-10 раз лучше, чем наши потери, это в принципе говорит в пользу вообще нашей, казалось бы, слабой, но в то же время сильной армии. На участке, где мы находились, там до сегодняшнего дня сохраняется напряженность. На других участках, насколько я знаю, опять-таки, из прессы, из информации, там, да, отводятся.